Да, Например, давай. Не в какой-то принудительной форме, понимаешь? Как это? я так... вас спиняю. Не ты, не, не вы меня останавливаете, только что кто-то, какой-то непонятный не... человек мне тыкает, говорит остановиться. Я, я не понимаю. не понимаю. Вы можете ознайомиться без камеры. А чего это? А что это? Это какая-то секретная информация? Конечно. А как это секретная? Ознайомьтесь, пожалуйста, с моим посвящением. Ковалев Иван Владимирович, полицейский увидел, да. видео, видео номер два. Да. Жетон. Ну во-первых, а можно поставить удостоверение с обратной стороны? Я хочу что это? Большую. камеру приберите, а вам все -таки... Я не буду ничего убирать. Ну, Кстати... я имею в виду вид посвящения. Ведмогу посвящения. Ну, если пов... А что это службовое? Так это же не рабочее посвящение. Ну, Нет, вы уже вы трошки ошиблись. Это службовое Да. Вы хотели, чтобы там не было надписи службовое посвящение, да. но оно там есть. Доброе? Доброго дня. Згідно з попереджаю що згідно з 40 статті про національну поліцію ведеться відеозапис нашої да. з вами розмови. Добре. Згідно 32-ї, частини 2 я хочу вимагаю від вас документ, який посвідчують вашого особу. На якої щось... вистава стаття 32 закону України про національну поліцію? Там чітко прописано, що я маю право вимагати у особи в 18 до 60 років, приділяне неї документів, які посвідчують особу, а також військово-облікових документів. Війна в країні йде. Какая война? Где война? В смысле, как, война? как война? Вы так, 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 нет войны. Вы нет войны сейчас. Ну, как вы не это? Знаете, вы Нима... Не знаете, как, не... как это? так давайте подождите. глав... не не буду снимать. Будете будете снимать? Главное, подождите. Ваш, же, ваш, ваш, главный команд, не мой. Я присягу не давал. Главное, Мир, ваш, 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 ваш командующий говорит, ваш главный командующий говорит, что это не война. А, как там, военное становище? Это же две разные вещи, ребята. Две вещи. Я не хочу вести долгие дискуссии. Я хочу лишь установить вашу особу-то подвесу по базе. Все. На каком основании я что-то вам должен показывать? Я, я не могу понять. А это не рабочее, это относится к физосам, К физособем. Я не физособ, ребят. Каким ну вот, вы... вы... ну вы же, вы в этой стране. Я не живу в этой стране, это Они не страна. Живут. Это частная фирма. Как с большими близко Украина. Это частная Нет. контора. И вы, и вы, и вы наемники заключили договор с ней. Я не заключал. С кем договорились вы? А как вы тут Как это моя земля? и какая земля. Прямом это моя земля. Кого защищать? Вас таких Да Чего вы, чего вы, там не находитесь, если вы такие бойцы? Так я форму я не давал присягу. Я со старта не давал присягу. Рад, не нет, на, нет, что нет, значит нет. тебе. Давайте на вы или как-то как будем общаться тоже со мной, тоже на. Так я общаюсь, я не тыкал. Когда я тыкнул? Когда я тыкнул? Я тебе говорю, ты покажи документы и все. Не буду я показывать документы. Типа на вы каком основании? Вызывайте, кого вы хотите, уважаем. погнали. Будем сейчас. Уважаемые. Я вам такое же сострою вы будете все а -а -а. <с> <уважаемые. с> красавицы. Вы все, короче, для начала, чтобы я хочу с вами хочу слово показывать документы, показывайте документы, я буду не вы общаться. Нет, я покажу так, нет, уважаемые. Так, уважаемые. так вы ко мне подошли, не вы я по к вам подошел. Вот я буду только с ним туда и общаться. Я не знаю, чи... а дети с вами, что и. Что, так на чем я... ходить? Я с метою проверки по базе. На, как... все... на каком? Я же вам сказал, на подставе. Закона... А эта подстава для меня не работает, это ваши внутренние документы. Не на на, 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 на каком? Не да не работает она на меня. Вы... Я живой человек. Чем вы куруетесь? С какими подставам? Представь, что я человек живорожденный, у меня есть отец и мать. А вы там ваши подставы работают только на кого? На физособе, ребята. Я с вами договор не заключал что, и, при, и присягу. Да, я инопланетянин, может так мне считать. Я присягу не давал этой частной конторе, ребята. А вы когда идете в банк, да что-то, оформляете какие-то карточки, вы надаете свои документы? Я нет в банках меня. У меня нет ни в ДИ, ни в банках. У меня нет карточек, мне ничего нет. Я не взаимодействую с этой конторой. А вы уже на работе, да, спросите? Я не работаю. А, а, я не официально не работаю. Бра, где вы гроши а где же вы деньги берете? Это уже мои, да. это мои дела уже, что я беру. Здесь говорят, что это твоя земля. Да, это моя земля. Ну. Ну. ну что? Кого мне. вы защищаете, понять? Слышь, кого? Твою землю, что, дядя, Так иди защищай, что ты тут народ я прессуешь? Так, тихенько, ну... Но... Короче, я, я, я пошел, но, меня да, да, я не с вами взял. Что, подожди, ты, ру... меня, что да, ты меня руки, что ты меня переграждаешь? Да подожди. Я тебе... Не трожь мне руками, Вука Вух, ты что? Ты уверен, что ты хочешь не нему уходить? Молодой человек, а что не, не надо что? вот это вот... Случилось э... Что-то что так? Что нагреете? что это? У тебя это? случилось? У тебя что-то случилось? Это? Что вас культурно со мной? в курсе, вы Кто, кто, кто а культурно со мной общается? А вы как? А чего он меня вообще задерживает? На главном основании, я хочу вы, идти домой, я иду домой. Я послал его. Вы что, не У вас же камера Хорошо, забыть его, ты с ним кто-то послал бы. Что вы меня вообще путь переграждает? Кто такие вы? Я не понял, что вы меня путь переграждаете? Да сколько не, нужно не, вам представляться и говорить на какие Кто они такие? Я спрашиваю. Чего ни документов не показали, ни документов Вы, не показали ничего бы. Понимаете, какие-то форму купили на привозе, понимаешь, блядь? Да. У вас даже называется военный билет. Вы что в театре или что? Вы что в театре или шоу? Там написано: военный билет. Вы в театре находитесь с абсурда. я пошел. Ты что, блядь? Вообще на Вы будете сейчас очень популярны, ребята. Ты что, блядь, тут кидаетесь камнями. Смотри, камнями кидаются. Долбоевым еще назвали. Ну, посмотрим. Вот так вот, ребята. Вообще не древьте их. Они быть, вообще их никто, они никто не зовут их никак, и они об этом знают, ребят. Прямо вот перед домом, чтобы вы поняли, видите, камнями кидаются. А ты что? Ребята, вон стоят что-то еще. Так что отстаивайтесь, ребят. Все нормально. Вот это интересненько. Мне же понравилось. Вот такие вот пирожочки, ребята. Что, сделаем их знаменитыми? Давайте, ребят, помогите мне сделать их знаменитыми.